такие красивые облака, и каждое на что-то похоже. Правда, очень красивые. Лучик, смотри, какое облачко, и похоже оно на Агутан, петуха. А вот там, мама, облачко похоже. Посмотри, посмотри, мама, на кого похоже? На курочку с цыплятами. Да, да, Чева, да, Чевигавлак. Ой, какие интересные. А вот к нам плывет гусь с гусятами. Ага, комбо, да, комбигавлак. А вот тиде, лудо, да, лудигавлак. Утка с утятами. Ой, какие они важные и смешные. Соловлий жей, суркаевлак. Мама, мама, смотри, какой красивый луг. Сколько цветов и какая там зеленая трава. Ой, что-то там интересное стоит. Лучик, Лучик, ты куда? Мама, я быстро погуляю по лужку и прилечу. Будь осторожен, буду ждать. Ох уж ты, мой непоседушка. Салам, салам, Лиже. Мы и Лучик Юкичи. Атай Муму. Салам, Юкичи. Шемеч, не злись на Юкичи. Он наш гость и друг. Салам, Юкичи. Салам, Тачана. А тиде мо, Тачана? Тиде ушкал, корова. О, кузелемет ушкал. Майан лимем, Шемеч, ушкал, Шемеч. О, Тачана, а ушкал Шемеч тоже с вами живет? Да, у нас не только домашние птицы Сурткаек, но и домашние животные Волек живут. Так, так, так. Сурткаек – домашние птицы, а Волек – домашние животные. А вот там вдалеке стоит животное. Оно тоже ваше? Да, это лошадь. Имни. Лим же Акан. А вот дальше на солнышке греется коза. А по-морюшке скажем коза. Ого, лошадь, имни. Коза, это легко запомнить. Коза. А как зовут козу? Коза Манюк. О, Тачана, а с кем там палач играет? Такой интересный, весь пушистый, наверное, очень мягкий. Это наша овечка, Шорок, лим же Пачук. Овечка, Шорок, лим же Пачук. Пачук, Манюк, Акан, кто в затушке? Ты да мэйн Юлташ, лим же Юкечи. Мои имени, мэйн лимем, Акан, салам лиже. Салам лиже, имни Акан. Мэй коза, мэйн лимем, Манюк, салам лиже. Салам лиже, коза Манюк. Мэй Шорок, мэйн лимем, Пачук. Салам лиже, Шорок, Пачук. А с ушкал Шемеч да Пиулач ты уже знаком? Палому улана, палому улана знакомы. Палому улана знакомы. Юкичи, моим друзьям пора домой. Пора. Ты поможешь мне проводить, Волик, домашних животных домой? О, конечно, помогу! Мы с большой семьей,
рады пришли домой. Спасибо тебе, Юкечи. Юкечи, домашние животные, Волик, хотят с тобой на своем языке животных попрощаться. Хорошо, пешсай. А ты узнаешь, кто из них с тобой будет прощаться? Я очень постараюсь не обидеть своих новых друзей. Друзья, пора домой, давайте прощаться. Чеверон, Чеверон, коза Манюк. Чеверон, Чеверон, Шорок Пачук. Мио, мио. Чеверон, Чеверон и Мнякан. Чеверон, Чеверон, ушкал шуметь. Чеверон, Чеверон, пей олач. Молодец, Юкечи, со всеми попрощался и не ошибся. Прилетай завтра сразу к нам домой. Познакомлю с другими домашними животными. Ой, как интересно! Обязательно прилечу. А теперь мне пора домой. Чеверон, Чеверон, начинай! Чеверон!